Всем добрый день, ребята. Вот решил снять еще одно видео по поводу стука в передней части автомобиля. Вот, поменял до этого, не поменял, сделал рулевую рейку, ездил до мастеров. Поменял сам в электроусилителе уплотнитель электроусилителя, ну резиночку, шестереночку такую, за которого стук появляется. Ну, стук стал меньше, но кардинально все не прошло. Сейчас стучит справа-слева, ну в стойках прям слышно стучит. И машина, стойки не работают, прыгает на пружинах. Вот когда едешь на кочках, на неровностях, прям ощутимо. Ну и стук соответственно. И также появилось, что скрежет, когда выворачиваешь вправо-влево руль до конца или там разворачиваешься. Появился при вывороте руля такой как бы скрежет или треск, я не знаю как правильно объяснить, справа-слева. Ну, какие причины, я думаю? Причины опорный подшипник, не опорный, ну да, опорный подшипник, вот сейчас буду менять. Стойка, передние стойки нерабочие. Ну, также отбойник передней стойки, соответственно, сразу буду менять. Ну, сейчас буду начинать процесс. Когда стойка нерабочая, могу показать признаки. Машина, когда на кочках прыгает, ну, амортизатор не работает, прыгает на пружинах. Можно руками ее толкнуть. Вон, она сама по себе прыгает на пружинах, а так не должно быть. Она должна быть как бы мертво, туго стоять. Не вот так вот происходить, как здесь. Вот, ну, если видно, то если заметно, как она прыгает, вон, плавает. В общем, вот так происходить не должно. Значит, соответственно, полетели стойки. Стойки меняем сразу с опорными подшипниками, отбойник. Ну, остальное, в принципе, все должно быть целое. Ну, начнем. Так, прежде чем откручивать, вот, прежде чем не начали, вернее, разбирать, начинаем ослаблять сразу гайку штока стойки, потому что потом может быть проворачиваться тяжело будет. Пока под нагрузкой ослабим гайку штока и с гайки опорника, соответственно. Ну, снимаем, потом снимем колесо, ну и дальше уже по факту будем идти. Забыл сказать, как бы, когда всю эту процедуру проводим, не забываем про меры безопасности. Ну, машину придется поддомкрачивать, снимать колесо, соответственно, ручник ставим и под колеса откатники или что-либо такое ставим. Ну, если вы делаете на ровной местности, если у вас нет там ямы или подъемника, как я вот, допустим. Ребят, перед тем как снимать стойку, не забудьте стянуть пружину. Но я вон стянул проволокой, так как нет приспособления специально. Есть специальное приспособление для стяжки пружины. Как бы с ним проще и легче, быстрее все будет. Но у меня его нет, я вот подручными средствами стянул проволокой. То есть как получается, снял колесо, подставил под колесо, ну тут я сейчас убрал, блок подставил под диск. Опустил на домкрате все это дело, пружины сжались, я стянул проволокой, ну а потом опять же на домкрате все это дело поднял. Сейчас буду дальше снимать. Как бы без стяжки пружин будет тяжковато ставить, снимать, ставить стойку, поэтому не забывайте. Так, пружины стянули, ребята, дальше откручиваем все болты и гайки. Ну вот, открутил крепление, которое держит тормозную шланг тормозной системы, датчика от стойки. То есть вот пооткручивал, ключиком на 10 идет. Стойку стабилизатора открутил, чтобы она не мешала здесь, я также вытащил. Ну и вот откручиваем гайки, болт с гайкой получается, держащий стойку к ступице, к гранате, ну, в общем, этот узел. Два болта с гайкой. Здесь идет на 24, здесь на 19 ключ. Ну, накидные лучше.
чтобы рожковым нежелательно, чтобы не слезать грани, а лучше накидным. И здесь просто ключом вы не открутите эти гайки, здесь нужно будет какой-нибудь удлинитель. Удлинитель, там трубка под ключ под 24, потому что ну рукой своими силами не вариант открутить, очень затянуто сильно. То есть откручивать надо будет эти две гайки с удлинителем каким-нибудь и также закручивать, чтобы хорошо затянуть. А от руки нежелательно, очень слабо будет все это дело. Ну, сейчас, в общем, откручу, сниму, пойдем дальше. Также, ребят, забыл сказать, будете что гайку стойку стабилизатора откручивать, что болты, допустим, эти вытаскивать, ну как бы подручными средствами надо регулировать домкратом. Допустим, домкратом я поднял гайку на стойке стабилизатора, но она в креплении здесь стояла, начал откручивать. В общем, как, сначала открутил, сорвал, чтобы гайка вместе с пальцем не крутилась, не прокручивалась. Открутил до конца, то есть гайку, а стойку стабилизатора зажала стойка наискосок. В общем, подрегулировал по высоте домкратом, ну выше ниже поднял на один уровень, поставил, и свободно стойка вылезла, без всяких стуков, без всяких молотков, чтобы резьбу не сорвать, не повредить. Вот. Потом также вот один болт вылез нормально, без проблем, второй болт вот зажатый. Также я, допустим, сейчас по высоте подрегулирую домкратом. Каким образом? Поставлю вот упор под диск, тормозной диск, ну то есть под колесо. И домкратом буду приопускать немножко. Приопускать, когда болт будет свободно ходить, плоскость поймаю, вытащу. Ну, также буду все это засовывать. Так будет проще и быстрее, чтобы не вредить ни резьбу, ни узлы, ни детали. В общем, такой момент как бы. Так, ну вот сняли мы стойку. Это вот опорник, который к стакану прикручивается с опорным подшипником, с пыльником внутри. Вот сейчас будем разбирать. Вот его отсоединяем, опорничек. Одной рукой неудобно. Так, вот он у нас опорник получается. А вот у нас опорный подшипник с отбойником внутри. Также снимаем с пыльника. Так, вот пыльник отсоединили. Вот у нас отбойничек внутри, который тоже будет не надо менять. А вот у нас опорный подшипник. Что опорный подшипник тут у нас показывает? Вот у нас старый, а вот у нас новый. Сравнение. Крутится. Ну, крутится по-разному, разница есть. Люфт у нас тут. Вот пошатать верхнюю часть. Ощущается люфт. Прям ощутимый такой ходит обойма. Подшипники здесь. Ну, тоже небольшой люфт, но не такой. Ощущается, что совсем другое дело. Качество. Крутится здесь немножко пожестче новый подшипник, старый полегче. И с таким, вот может слышно, как бы шорохом таким, как будто там песочек внутри. Шершанием. Ну и вот и подзаедает иногда, как подзаклинивает. Бывает такие вот прокручиваешь. Так не видно, но ощущается на ощупь, как подзаклинивает что-то внутри. На новом подшипнике этого ничего нету. Все хорошо. Ну вот, так что может быть из-за этого еще стук. Из-за подшипника шел, так как он износился. Он прям... Одной рукой плохо показывать. Но чувствуется, что ходит обойма в подшипнике. Вот эта верхняя. Прям ощутимо ходит. Отсюда и стук. Стук и скрежет на поворотах. Я так думаю, идет. Ну, поставлю новое все, и будет видно сразу. Проверим. Вот оно как бы
И смазка, видимо, вылазила с грязью, подзасохла на старом подшипнике. Ну, в общем, вот так вот выглядит старый и новый подшипник. И на ощупь ощутимая разница. А вот так у нас выглядят отбойники, стойки. Вот старый, вот новый. Ну, как бы вот видно, что старый подуставший, конечно, подизносился. И внутри подизносился под штоком, и снаружи он как бы и размером получается меньше, подсплющенный, видимо, попридавленный. Как бы его поставить лучше. По высоте он получается ниже. Ну, уже подизношен, уже не выполняет свои функции на 100%. Так что меняем тоже заодно. При замене подшипника, ребят, не забудьте резиночку вот со старого снять, поставить на новый. Вон здесь вот она как запрессована. Ее отверткой вот так поддеваешь аккуратно. Блин, как бы показать. Ну, в общем, отвертка ее аккуратненько здесь поддеваешь. Вот. И разъединяешь вот так таким макаром. Раз. Вытаскиваешь и ставим на новый подшипник. Так, а вот так подшипник выглядит в раскрытом состоянии. Вот он новый подшипник, вот он старый подшипник. Я решил вскрыть, посмотреть старый и новый, ну и вам показать заодно. Вот новый он в смазке, он чистенький, аккуратненький, обойма вон вся в смазке, аккуратная, не грязный, ничего. А старый, вон он, если вот видно, конечно, подуставший, вон кое-где ржавчина, такая какая-то рыжий налет, песочек и смазки уже поменьше. Ну и так он подуставший, он уже выглядит. Как бы он на лицо видно. Но я сейчас новый подшипник все равно смазочки добавлю, чтобы побольше было. Они как-то экономят на заводе. Не знаю почему. Так что вот разница. Видно сразу. Так, ну вот собираем опорник с опорным подшипником, резинкой вот и пыльником. Ну, когда будете собирать, ребят, вот собрали в кучу, пыльник ставили, и вот внутри проверяйте, там, чтобы не заворачивалось, потому что когда вставляешь пыльник, вроде пыльник поставил с подшипником в опорник, вроде все встало, ну и суешь туда отбойник, а бывает, что он там заворачивается, но я вот поправил, ровно поставил пыльник, и потом это все зажимается, неровно становится, ну как бы с последствиями, поэтому ровно ставьте. Ну, отбойник потом уже поставить можно будет вместе на шток одеть. Главное, правильно запоминайте, как все стояло, какой, где верх, где низ, в общем, на шток поставить, и оно там уже, я думаю, сядет на место. Ну, вот, в принципе, такой момент. Вот разница в стойках, ребята, в старой и новой. Вот новая, но видно. Я тут присмотрелся, и шток как бы хорошее, зеркало ровное, как бы без износа. Потом смотрите, на новый сжимаешь шток туда прям силой, он почти не идет, надо очень сильно давить, чтобы он заходил назад, вдавливать его. Отпускаешь, и он сам вот вылазит автоматически под давлением, вылез. Ну и вот так я его шатаю. В общем, вправо-влево там шток. Люфта никакого нет, все сидит мертво. В отличие от бэушного, вот так вот сейчас его поставим. Вот старая стойка. Я ее одной рукой, то есть вот вытаскиваю. Она не вылазит, а я ее вытаскиваю. И она сама залазит назад вниз. То есть вот раз, она вылезла. Двумя пальцами вытащил. Никакого усилия не прилагаю. Она вниз залазит. Раз, залезла. Здесь
новая стойка. Ее вниз просто не запихнешь. Это надо всем весом налегать, чтобы ее запихнуть. И она вылазит сама вверх под давлением медленно. Зеркало здесь вот на старом штоке. Ну, наверное, плохо видно. Вот как бы если присмотреться, вот этот износ, темные пятна. Ну то есть уже под искосом, под наклоном они уже подизносилось, шток подизносился, и соответственно уже люфт появился. И люфт, и газ, видимо, вышел. И сальники там уже подизносились, все вышло. Вот он. Я вытащил шток, он сам назад залазит. Залез, от руки придавил. Ну и вот как бы небольшой стук получается, что внизу, что вверху, допустим, вытащил. Вот на определенном моменте она раз отпустилась и вылез сам шток. И вот получается вверх, если бьет, ну на кочках получается, вот он стук появляется. Это раз, потом два. Вот его шатать, и вот он люфт штока в стойке. То есть вот он болтается, что тоже, видимо, дает стук при езде. Вот. То есть его запихивать не надо, он сам залазит. Ну и, короче, явно видно разницу в старом новом амортизаторе стойки. Вот как выглядит старый, как новый. То есть налицо все неисправности. Ну, сейчас буду ставить новый амортизатор. Посмотрим, как в деле будет. Ребята, не забудьте перед установкой передних стоек обязательно их прокачать. Чтобы не были ваши усилия и деньги на смарку, скажем так. Деньги на ветер и усилия на смарку. Прокачиваем. Передние амортизационные стойки, это для того, чтобы они приняли, скажем так, рабочее состояние, чтобы сразу их не испортить, там сальник не выдевал или еще что-либо. Вот. Ну, а прокачивать как? Берем каждую стойку, новую стойку, и раз 10-15 шток продавливаем до конца. Ну, то есть на холостую, пока стойка не установлена на машине. Вот раз 10-15 до конца вталкивали шток, он сам вылез. И после этого уже тогда можно устанавливать стойки на машину. Как бы небольшой такой нюанс, но обязательный. Так, когда будете устанавливать в обратной последовательности стойку, амортизатор, здесь вот на штоке стойки есть срез. Ну, срез как пазик. Вот этим пазом надо правильно попасть в опору снизу, когда вытаскиваешь, вставляешь шток. Ну, в принципе, ничего сложного, просто по видному. Оно все будет видно. Повернуть в нужном положении штук с этим пазом сюда в отбойник. Снизу вставить, гайку закрутить, в принципе, проблем нет. Главное, ну как, не ошибиться. Ну а так, в принципе, собираем в обратной последовательности все. А сначала не видно, темно. Прикрепил стойку к стакану. Ну а потом уже буду ступицу прикручивать и шланги подцеплять. В принципе, особо ничего сложного нету. Ну вот, собрал я кучу стойки передние, поменял опорные подшипники, все собрал, проехался, вот уже пару дней где-то проехался. Но я вам хочу сказать, разница есть ощутимая, ребята. И стуки пропали, нет стуков, не стучит ни справа, ни слева. И машина ведет себя хорошо, то есть не плавает, на поворотах не уходит, не прыгает и не хрустит, когда выворачиваешь там вправо-влево до конца руль. Нет такого характерного хруста, как бы все как рукой сняло. Так что помогло. Советую вам. Может, поможет.
Ребят, выяснился еще такой момент, как бы. Не повторяйте мои ошибки, скажем так, не скупитесь. Вот, поменял я стойки передние с подшипниками опорными. Как бы все поставил, все хорошо, проехался. Стуки прошли, машина не стучит, не прыгает, все хорошо. Но пружины оставил старые. Вот, не знаю, как, наверное, многие из вас или решил сэкономить с одной стороны, с другой стороны, вроде как, ну, пружина, металл, что ему подумал, что ему будет. Это ничего такого страшного не будет. Вот решил оставить старые пружины. Вот все собрал, поездил, но как бы лучше, если будете менять, меняйте комплектом стойку новую, с новой пружиной берите, не поскупитесь. Момент в чем? Момент в том, что стойки новые, хорошие, у них хорошее, ну, свое давление, своя опора. А пружины старые, уже продавленные, хотя с виду ничего такого страшного не видно на них. Вот. Но на самом деле металл уже уставший, пружины продавленные, мягкие, и уже неравномерно получается нагрузка идет. Стойки и пружины. То есть получается больше идет нагрузка на стойку, чем на пружину. Пружина уже не выполняет стопроцентную свою назначаемость, свою работу. И как она, если бы была новая. Еще такой момент, что получилось. Поменял я все, сделал, все хорошо, поехал, решил сделать развал схождения. Приехал к мастеру, загнали на подъемник. Все хорошо, он посмотрел, да, все, стойки нормально. Решили по компьютеру, начали смотреть по компьютеру, ну и так потом вручную выяснилось, что в чем опять проблема. Одна пружина, хотя не так уставшая сама по себе, они старые, но еще правая сторона оказалась пружина чуть меньше уставшая, скажем так, чем левая. То есть правая сторона машины стоит на одном уровне, а левая сторона стоит ниже правой стороны. То есть как бы наперекосяк, как бы левая сторона получается в яме или наперекосяк, как бы вот такой момент. Хотя пружины одинаковые изначально, ездились, не менялись. Вот, ну, соответственно, и стойки быстрее выйдут из строя, чем если бы они ходили бы вместе с новыми пружинами, так как на них давление больше, износ идет больше. Поэтому не скупитесь, лучше не пожалейте, а меняйте уже в комплекте стойку с пружинами, ну, с опорным подшипником, со всем остальным. Ну, вот в общем, как-то вот так вот. Спасибо за внимание, рад, если все вам помогло.